أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. О люди, мы сотворили вас от одного мужчины и одной женщины, размножив вас, сделали многими народами и разными племенами, чтобы вы узнавали друг друга и сотрудничали друг с другом. Поистине, перед Аллахом самый достойный и почтенный из вас, наиболее богобоязненный. Поистине, Аллах объемлет все сущее своим знанием. В другом аяте Всевышний Аллах говорит: Бисмиллахир рахманир рахим. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Из доказательств могущества Аллаха и его мудрости создание небес и земли, разнообразие ваших языков и различия в цвете кожи. В этом доказательства, которыми пользуются обладающие знанием и разумом. Но печально известный блогер заявляет: ислам арабов не подходит для чеченцев. Исламские и чеченские семейные ценности и общие обычаи не только разные, но и воинствующие друг против друга. Мы не беремся отвечать за традиции других народов Кавказа, но остановимся на традициях, нравах, обычаях чеченцев. Нохчи. Во-первых, ислам – это мировая религия. Пророк, да благословен Аллах и приветствует, был послан ко всем людям, а не только арабам или нохчи. Всевышний Аллах говорит: Бисмиллахир рахманир рахим. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Мы отправили тебя, о пророк, ко всем людям, добрым вестником и предостерегающим увещевателем, но большинство людей не знает этого. Таким образом, Всевышний Аллах не повелевает забывать язык традиций своего народа. Наоборот, как видно из выше приведенных аятов, Всевышний Аллах по своей мудрости и милости разделил людей на народы со своими языками, цветом кожи, обычаями, чтобы мы познавали друг друга и брали все хорошее и мудрое друг от друга. Ислам бережно относится к традициям и обычаям народов. Более того, некоторые исламские ценности схожи с традициями и обычаями нохчи. Да и слова, обычаи и нравы звучат почти одинаково как на языке нохчи, так и на арабском, и имеют одно значение. Слово «адат» как на арабском, так и на нашем означает «обычаи». А вот слово «нрав» чуть-чуть различается в произношении. На арабском это «хулук», на языке нохчи «гиллак». Приведем несколько примеров о схожести исламских традиций с традициями и обычаями народа нохчи. Уважение к старшим. Посланник Аллаха, да благословен Аллах приветствует, сказал: «Ман лам ярхам сагирана ва яриф хакка кабирана фалейса минна». Кто не милосерден к младшим из нас и не уважает старших, тот не из нас. И мы все знаем, с каким уважением относится наш народ к старшим, как и другие народы. Или другой обычай. Вставать при входе старшего. Вставать при входе старшего обычай не только народа нохчи, но и многих других народов. Имам Навави, известный ученый шафиитского мазхаба, да смилуется над ним Аллах, умер в 676 году по хиджре, написал целую книгу о том, при каких обстоятельствах желательно вставать. В исламе желательно вставать, говорит он, перед родителями, старшими, учеными, благонравными людьми, правителями. Среди нохчи встречаются те, которые стесняются приветствовать старших, тем более стариков, приветствием «Ассаламу алейкум». И здесь ислам дает право приветствовать их своими словами, например, «Дедике дойле», то есть «доброго дня», о чем также говорит имам Навави в своих трудах. Да смилуется над ним Аллах. Ношение головного убора. Головной убор у нохчи символизировал облагородство происхождения горца. Также и в исламе. Если передатчик хадиса был замечен без головного убора, то эта цепь передатчиков подвергалась критике. Или же
не принималось свидетельство того, кто свидетельствует без головного убора. Всевышний Аллах говорит: Бисмиллахир Рахманир Рахим. Я ниса ан-наби ластунна ка ахадим минан ниса ин аттакайтунна фала тахду'на бил кауль. О жены пророка, вы не таковы, как любая другая из женщин. Если вы богобоязненны, то не проявляйте нежности в речах с посторонними мужчинами. И мы знаем, с каким достоинством, строгостью разговаривали наши женщины с посторонними мужчинами. Или другой пример. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передает, что пророк, мир ему благословенный Аллах, сказал: «Лияфату саласату аямин, фама сива далика фахуа садака». Гостеприимство следует оказывать в течение 3 дней, а все, что сверх этого, будет уже милостиной для гостя. Согласно нашим традициям Нохчи, хозяин радушно принимает гостя и не спрашивает о цели приезда до истечения минимума 3 дней. Также в традициях Нохчи не называют родителей по именам, а это в исламе является сунной. А заявление же нашего блогера, что ислам повелевает мужчинам наводить сурму, красить бороду, беспочвенный. Мусульманину следует учитывать обычаи того общества, в котором он живет, оставляя совершенно дозволенных ислам вещей, из-за которых она может подумать плохо, даже враждовать. Более того, обычаи народа учитываются при вынесении решений, если они не противоречат шариату. В исламе есть правило: дозволенное оставляется, если его совершение приводит к вреду или дурным мнениям людей. А дозволенное в шариате – это то, что не является ни обязательным, ни запретным. То есть до совершения такого действия ты не наказываешься, а также нет вознаграждения за его совершение. Или же другое правило. Первостепенным является оставление дозволенного, если оно ведет к вреду или запретному. Если в дозволенном есть больше вреда, чем пользы, то приветствуется его оставление. Поэтому, если в обществе не принято мужчинам наносить сурму, то мусульманину нужно учитывать это и не противоречить этой традиции, если только он не делает это в медицинских целях. Тогда ему нужно делать это вдали от глаз людей, как это делал пророк, да будет Аллах и приветствует. Передается со слов Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, пророк, да будет Аллах и приветствует, говорил: наносите сурму на глаза, так как это укрепляет зрение и способствует прорастанию ресниц. Перед сном посланник Аллаха, да будет Аллах и приветствует, по 3 раза наносил сурму на каждый глаз. Нанесение сурмы не является обязательным, и это правило применимо к окрашиванию волос, женитьбе на двоюродных родственников. Все это дозволено в исламе, но не обязательно. Ислам побуждает учитывать традиции народа, чтобы избежать вреда самому себе. Как пророк, да будет Аллах и приветствует, учитывал традиции арабов, если только Аллах не пожелал отменить некоторые из их традиций. Поэтому все обычаи, что не противоречат исламу, принимаются, а что противоречит, отвергается. Если в твоем обществе не принято наносить сурму, красить бороду, жениться на двоюродных родственников, то следует избегать таких действий, чтобы избежать нарушения традиций своего общества и всех плохих последствий в отношении себя. Согласно шариату, на нас не лежит обязанность наносить сурму, красить волосы, бороду, браться за руки, но есть народы, в обычаях которых встречаются такие действия, и мы не вправе осуждать их за это. Поэтому говорит, что ислам плохо влияет на обычаи народа, и арабы посредством ислама стремятся ассимилировать народ Нохчи, мягко скажем, неуместно. Нохчи веками исповедуют ислам. И скажите, какой процент из числа Нохчи женился на двоюродной сестре или ходит по улицам с сурмой на глазах, или же взявшись за руки? Но вместе с тем, лучшие сыны народа Нохчи были истинными мусульманами, верными своему народу и патриотами отчизны. Всевышний Аллах говорит: Бисмиллахир Рахманир Рахим. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ مُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Аллаху принадлежит величие, его посланнику и верующим, но однако лицемеры этого не знают. Поэтому достойное будущее и настоящее нашего народа неразрывно с исламом. Наш народ подвергался испытаниям долго, много раз. Когда-то нас хотели обмануть, говоря, что религия – это опиум для народа. Затем пришли другие, хариджиты, утверждали, что мы неправильно исповедуем ислам. И вот теперь стараются внушить, что ислам – враг народа Нохчи. Что остается делать нам, Нохчи? Углубленно изучать свою религию,
не разделяться и думать о будущем нашего народа. Посланник Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, сказал: «Я оставил среди вас две вещи, держась за которые вы не собьетесь с прямого пути: книгу Аллаха и сунну его посланника». А книга Аллаха, священный Коран, говорит нам: «Бисмиллахи рахмани рахим, ва'тасиму бихаблиллахи джами'а ва ла тафарраку». И крепко держитесь за веру Аллаха, все вместе, и не разделяйтесь. И тогда никакие блогеры со своими так называемыми разоблачениями не смогут сбить нас с истинного пути. А нашему блогеру мы хотим пожелать, как и самим себе, да наставит Всевышний Аллах нас и его на истинный путь, и да простит нам и ему грехи. Мы просим всемогущего Аллаха укрепить наши сердца на его истинном пути. О Аллах, не лишай нас жизни, не получи бараката улия. О Всевышний, собери нас вместе с любимым пророком, да благословит Аллах приветствует в раю Фирдаус. О милостивый и милосердный, не лишай нас милости ни в этом приходящем мире, ни в мире вечном. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.